Такие веселые, на устах такая улыбка, довольная. Правильно, а что? Танцы это движение, танцы это здоровье. И наши танцы во всем мире, во всем мире показывают, что мы мужественные, никогда не сломленные, и будем танцевать в любую погоду, и под каким, хотя бы там всякие воздушные тревоги и там и прочее, мы никогда не будем на это смотреть. Мы будем танцевать. Да, Света? Да, да. вот, молодец, только. Значит, еще два танца и хорошо по домам. Мы и так сегодня натрудились, а это, между прочим, труд и большой труд. Давай, Люша. С Днем Независимости. А я уже поздравляла. Валя. Валя. Валя не было. С Днем Независимости. Веч наш народ. Мирного неба над головой нам всем. И главное, чтобы мы были здоровы, наши дома были целый, и мы всегда приходили в наши дома, которые целые, здоровы, и нам они помогали во всем. Да, всем хорошего, прекрасного настроения. Может, я не так говорю, как пишут. Надька не умеет говорить, но я говорю от души, но не по бумажке. Спасибо вам огромное. Спасибо большое. До следующей субботы. Кстати, уже ли заканчивается. Блин, я вообще в шоке. Вот не успели оглянуться, уже лето заканчивается. Но я надеюсь, осень будет теплая, мирная, счастливая и здоровая. Спасибо, всего вам Надя. Надя, спасибо за все эти позитивные встречи всего народа. Спасибо большое, Валюшка. А вам, я вообще хочу сказать спасибо людям, которые вот приходят, приходят действительно на танцы, никто никого не заставляет, действительно, приходят сами. Вот вчера был такой дождь, а люди пришли и танцевали. Это о чем говорит? Что люди любят танцы, любят. Все, я много не буду говорить. Всем здоровья, любви, мира, позитива. Всех люблю, целую, обожаю.